Следующие моменты: замена электропроводки со старой на новую. Частично, конечно, старая остается. Вот. Скоро закончу с розеткой, с выводом. Нужно будет протянуть штукатуркой неровности по плоскости. Ну, то есть с одной стороны кажется, что стена ровная, вот, но видно в просвет, что у стены небольшие ямки. Вот я их сегодня попытаюсь заделать. Вот. В дальнейшем здесь будет заливаться пол и укладываться ламинат. Всем привет! Вот уже новый день. Вчера вытянул стену, ну вернее позавчера. Вот стена просохла, здесь вот еще не высохла. Швы замазал, коробку поставил. Ну и эта стена тоже почти просохла, остались просохнуть швы.